Очень шикарное место, строится беседка. И мы будем тут обкладывать два кувшина. Один будет русская печка, а второй будет камин. Все это сейчас будем обкладывать кирпичом. Здесь будет расположена стена, и в стене будет находиться кувшин, половина на улицу, половина вовнутрь. Сейчас размечаем стену. Задача выложить черновую платку, а потом ее обмажут белой штукатуркой. Уже подготовили площадку. Сейчас будем образовывать дно русской печи. Дно образуем и после начнем выкладывать горловину. Горловина будет с небольшой опорой, ну типа как бы на пеньке будет стоять горло кувшина. Закладываем саморезы, чтобы потом, когда уже выложим арку, можно было саморез выкрутить и арка сама упадет. Так, у нас образовывается туннельчик, это будет шесток через горло кувшина. Это горло кувшина, выход, конечно, будет через заднюю часть, здесь шесток будет оставаться чистым. Так, ну теперь осталось нам подчистить немного туннельку. И туда придется вот так притвор ставить рукой. Рука достает нормально, притвор поставить можно. Вот это у нас будет камин. Будем обкладывать этот кувшин, пол кирпича. Здесь будет окно для камина. Производится раскладка первого ряда. Наружку будем делать ложками. Швы будут, конечно, толстые. Напилить каждый это будет очень сложно.
Вот, а внутрянку будем делать из огнеупорного кирпича, и уже там все будет выпилено, запилено и сделано как надо. Сейчас размечаем отверстие портала. Он будет у нас неравномерный. Вот такой вот у нас получится портал. Я думаю, будет очень интересно. Очень шикарная. Ветерок пронизывает насквозь поясницу, задувает под штанину, но мы держимся. Конечно, такие резкие перепады температуры дают о себе знать, но нам горевать некогда. Собрали кружалку и начинаем ее обкладывать. Это будет выход в трубу. Русская печка будет собрана с задним выходом дымовых газов. И вот настал момент истины. Разбираем опалубку, но уже не через передний шесток, потому что там они не вылезут, а через задний выход. И получается, на кувшине камин, уже сделали отверстие, сделали дно, сделали портал, выпилили мешающиеся балки, установили обратно верхнюю часть, и теперь сейчас будем ее обкладывать. Сейчас вот у нас впереди интересная перемычка, как мы ее будем делать, покажем. Значит, выложили выход из свода, это будет основание трубы. Внизу сделали порчисную дверку. И здесь уже теперь будем ставить задвижку. А сейчас поставили два ограничителя, это уже наружного свода. Здесь получится, делаем утепление
минеральной ватой. Вчера завершили свод тела кувшина. Сегодня начинаем объединять с горлом. Чтобы соединить все это равномерно и красиво, хотя это даже и под облицовку, все равно у нас получается два ряда большого цилиндра равняются одному маленькому. Значит, один целый кладем, второй уже подтачиваем наискосок. Все у нас сходится. Заслонки. Параллельно тому, как заканчивается обкладка последнего контура, мы устанавливаем поворотную задвижку. Труба находится по диагонали. Это не просто так, это потому, что здесь будет находиться стена. Стена тоже у нас идет по диагонали. Печка находится в развороте. Но это даже еще и удобнее тем, что задвижку можно поставить и можно будет подойти и рукой свободно дотянуться, открыть и закрыть задвижку. Наш кувшинчик полыхает. Вроде бы эксперимент удался. В принципе, все работает отлично. Итак, вот такие две очень интересные печки. Один камин, вторая русская печь. Впереди еще предстоит сделать стену. Она будет пересекать пополам эти кувшины. Все это обмазать. Стена будет в виде скалы, а кувшины обмажутся и покрасятся в белый цвет. Кому понравилась наша работа, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии. Не забывайте подписываться на наш канал. Полное видео будет на YouTube, фотографии в Instagram, ВКонтакте, в Одноклассниках, короткое видео на TikTok. Мы завершили этот объект, продолжаем двигаться дальше.